Да. Пиши. Я Ну, по как состоянию говорится, пишу. Я тебя слушаю. Я сегодня Качественно снимай только с самого начала, подожди. Вот Да так. давай, какая разница, я могу вырезать, Да, что ты хули топотишь? Что, ты начнешь или я начну? Давай. Сначала. Не начну. Начну. Ты Давай, начнешь? да. Потом передашь, скажешь. Сюда, сюда камера. Давай. Ну-ка, давай. Давай в YouTube конкретно вот это скинешь. Давай. Качни. В YouTube конкретно. Всё. Салам, брат. Как сам там тут Димка, Гришка и я, и мы радуем, мы курим, курили и будем курить. И без ганжи мы не знаем, как дальше жить, пока выдувает дым, легкие наполняются дымом, картины мелькают. Тяжелые картины, они реально в нашей жизни мелькают. Я тебе Хуйню говорю, всякую посмотри несёт. сюда. Всякую хуйню несет. Отвечай. Колян, ты чё Сейчас я тебе еще включу. Чё, давай Дима вообще хуйню несет. Давай лепёху кинем. Да похуй, что можешь за... Сгораем, чё ты? Да конечно, я что, Ты чё, против? ну ты ж, я думал, что я такой рэпик. Да ладно, я курю. заприкалываюсь. Я ж кормлюсь. Давай что-нибудь в натуре поприкалываемся. Давай запись. Стой, останови. Запись можно замутить. Вот, давай под это. Да не надо. Это Давай под что-нибудь в натуре поугараем. Колян, давай